Городские службы приступили к очередному этапу ремонтно-восстановительных работ на территории мемориала славы города Гагра. По поручению администрации Гагрского района на днях управление городского хозяйства приступило к разбору старой брусчатки на территории памятника. После того, как старая плита будет демонтирована, начнутся работы по выравниванию земли с помощью спецтехники. А следующий этап работы предусматривает установку бордюров и укладка новой брусчатки с гранитовой окрошкой. Необходимо отметить, что работы по укладке плиты будут проводить специалисты из России. Если позволят погодные условия, укладка плиты на территории памятника будет завершена до 15 марта.